Настолько сегодня увлекся монтажом, что я вот только освободился и такой иду просто на автопилоте, что-то делаю. Стою, любуюсь морем, думаю, надо что-то, наверное, поснимать такое в голове, хотя уже стою минут 30. Вот так вот, когда в работу войдешь, и вот он, кураж такой начинается, и потом вот прям такой релакс. Значит, у нас сегодня в Анапе, хотел сказать, Кабардинки нет, в Анапе, Витязево. Вот такое вот море. Кстати, очень много кто купается. Прям вот. И пляжик уже начинает набирать обороты. Если никого еще на днях не было, сейчас уже прям вот хорошо, уже круто, уже хорошо. И очень много кто купается. Вот так вот.